Здравствуйте. Значит, вы психолог? А пришли психолог? Психолог-астролог? Нет. Психолог-таролог? Нет. Квантовый психолог? М-м. Психолог-гипнолог? М-м. Астральный психолог? Нет. Ведический психолог? Нет. Родовой психолог? Нет. Квантовый психолог? М-м. Психолог, сексолог, оргазмолог? Нет. Женский психолог? Нет. Психолог-эзотерик? М-м. Альфа-бета-гамма психолог? Нет. Нет. Чистите чакры? Нет. Читаете мантры? Нет. Прорабатываете прошлые жизни? М-м. Какой вы тогда психолог? Просто психолог. Приходите, мы разбираем вашу проблему. Вы работаете над собой. Работать над собой? Нет.